Вітаємо усіх, хто приєднався до нашого ефіру. Сьогодні в студії телеканалу Запоріжжя будемо спілкуватися з художницею, картини якої змінюють життя багатьох людей. Да, і вона сама допомагає всім кому, хто потребує людської підтримки. Вона, немов Янгол, наша героїня Маріана Смобатян. Сьогодні на зустріч художниця Маріана Смобатян. Доброго дня. Добрий день. Дуже раді, що завітала до нас на програму, спасибо, до нашої спасибо, студії. Спасибо. І на світлинах побачили дуже щасливу, чарівну пані. Так, на світлинах ти весь час посміхаєшся. Ну, а в житті доводиться часто плакати чи ні? Ну, к сожалению, да, тому що я думаю, це всім іноді приходиться. Кому-то чаще, кому-то реже. Ну да, іноді буває. А я стараюсь бути все-таки сильною, але uh іноді -huh. навіть сильні люди можуть зрватися. Ну, так і я. Сьогодні будемо говорити про творчість, будемо говорити про людей, які є в твоєму житті. Але ну, от як ти гадаєш, чи є на землі янголи, люди янголи? Так, звісно, і навіть я знайома з одним таким чоловіком, правда, это моя подруга, вона uh -huh. не любить, коли я її так називаю. говорит что на самом деле мне больше человека чем я думаю но на самом деле это очень добрый человек и э, который помогает и очень чистой душой меня тоже когда то ангелом называли но угу. я себе создала немножко другой амплуа, потому что не хочу чтобы требовали чего то от меня сверхъестественного чем выше поднимаешь планку тем больше от тебя ожидают угу. ну подумайте, будто ангелом для кого-то? Лично мені подобається бути разною, але uh -huh. Я люблю людей, яких можна іскренні називати ангелами, тому що це добрі люди, які несуть позитив. Якби було таких людей, побольше, думаю, мир був би світлеє, мені uh -huh. Так, кажется. Так, ну давай будемо починати говорити про твої стежини долі, звичайно, будемо говорити про твою родину, про твоїх батьків, які весь час знаходяться поруч, і невеличке відео про твою родину. В житті нашої героїні Маріани Смобатян живопис та поезія вже давно переплелись і стали однією симфонією: музика в картинах, музика в рядках. В цьому великому будинку, схожому на картинну галерею, раді всім гостям. Коли збираються друзі, то можна почути мову різних національностей, бо голова родини Гагік Смобатян Вірмен. Його красуня, дружина, любов українка. А їх діти Артем та Маріана так люблять своїх батьків, що не можуть вирішити, а хто вони вірменці чи українці. Ну, продовження сюжету. Так. Да, вирішила, хто ти українка чи вірменка? Я попала. Чесно говоря, тому що во мне дійсно намешано і того, і другого. І я этому очень рада. Потому что это дает мне большой простор uh -huh. э, культуры, знаний, восприятия и даже в эмоциональном плане тоже. Uh -huh. Потому что, в принципе, я армяне, и украинцы не импульсивные, а я очень импульсивная. Но это разных цветов импульсы, я бы сказала. И поэтому я собрала и того, и другого. Какие батьки есть для тебя? Ну, конечно, поддержка, любовь. Вот, Папа меня все время балует, uh -huh. мама воспитывает, вот, ну конечно же они мне очень помогают, даже приехать в студию тоже помогли и поддерживать меня в большинстве начинаний uh -huh. и мечтаний. Uh -huh. Ну, когда впервые начала рисовать? Ой, я рисовала всю жизнь, ну так, для себя, ну рисуют все дети, в принципе, вот, собственно, я рисовала, рисовала, пока вот не отдали мои рисунки, на конкурс детского рисунка, рисунка на железной дороге. И тогда мамина подруга порекомендовала мне этим заняться, то есть обратить внимание на эти мои способности. Ну, тогда начала этим уже заниматься более как бы профессиональным художником. Так, ну будем дивитися на картины, будем их комментировать, их очень много в твоем жизни. Ну, пейзажи, конечно. Навчалася вдома, так? А, да, ну, вообще школьное образование у меня именно дома, угу. домашнее. Учителя приходили, и от них я получала именно э, знания по школьной программе. Ну, а живопись, ей, э, я благодарна моей учительнице, моей преподавательнице Юлии Анатольевне пивен Она художница, замечательная, член Союза художников Украины. Угу. И ей я благодарна всем что я знаю в живописи. Светли дуже картины? А... Ну, просто я стараюсь показывать свет, потому что тьмы в мире и так много. Mm -hmm. Иногда я рисую темные картины, но потому что это отображение настроения, но все-таки стараюсь показывать свет. И даже заметила, что даже в темных картинах у меня не больно получаются лучики солнца. То есть как бы надежда на что-то хорошее. Mm -hmm. ну, мені здається, что на багатьох картинах можна побачити твоє обличчя. Ну, знаете, честно говоря, мне это многие говорят, я же спрашиваю, не нарисовала ли это я себя. Mm -hmm. Я автопортрет ли это. Но на самом деле нет, я рисую себя крайне редко. А вот. Но это на самом деле участь каждого художника. Каждый художник более не боли, mm -hmm. отображает частичку себя, часть лица или... Фігури і що чогось. Ну і так виходить, що почему-то дівчинки на моїх картинах немножко смакують на мене. Це чисто участь в професії. ну, Ми ще будемо дивитися сьогодні на картини, їх дуже багато, вони всі дуже різні, але потрохи про Запоріжжя, як живеться в нашому місті. Воно, мені здається, зовсім не придатно для людей так з обмеженими можливостями. Так, да, треба відмітити, що дуже тяжело передвигатися, хоча. Хочу сказать, в последнее время, вот за последний, наверное, год-полгода, есть какие-то изменения. Угу. Вот, появились пандусы, появились маршрутки и троллейбусы с пандусами, чтобы люди на колясках могли заезжать. Есть изменения, но они еще, конечно, начинающие. И еще очень над многим надо работать. Да, очень тяжело, множество бордюров, ужасные дороги. Mm -hmm. вот иногда появляется невольное желание посадить э, тех кто отвечает за дороги и прокатить по городу вот чтобы они считали на себе а вот это но честно говоря есть улучшение даже маршрут по которому я часто езжу сейчас заметила что уже приложили дорогу и это помогает мне улучшить mm -hmm. а так э, я очень люблю запорожье я здесь живу с пяти лет хотелось бы конечно много где побывать но запорожье вот, мой родной город. Хотя я и родилась не тут, но прожила всю сознательную жизнь. Я люблю его со всеми его недостатками и достоинствами. Так, мы ну будем смотреться на картины, да. так? Еще на картины Марьяна Смоботян. <сих> вот, до речи, так, черные фарбы. Да, ну, видите, солнце просвечивает. Всегда стараюсь вот, дать людям надежду. Угу. Ну, вот, очень... девчонка схожа на тебя. А мне многие это говорят, хотя не знаю разве что цветом волос. Но ну, может, я передала что-то внутреннее от себя, взгляд или еще что-то. Вот, тоже луч надежды, а оттуда присвечивает свет. И он голубь, символ мира, надежды. Mm -hmm. Хотя девушка и в темнице. Просто хочется всегда давать людям немножко веры, потому что без верных людей очень много пессимизма, к сожалению, все больше и больше я встречаю в людях, и хочется иногда людей встряхнуть, mm -hmm. чтобы они опомнились и посмотрели как-то на позитивную сторону. Ну, вдаете? Иногда да. Смотря какие индивидуумы. Иногда mm. бывают очень неподающиеся. Mm -hmm. Но я все равно стараюсь даже с такими бороться. Вчасниці і світові мої друзі. Так, ну, мені хочеться сьогодні переконати людей, всіх людей, незалежно, є у них якісь там вади, немає, що все в наших руках. Конечно. І е я знаю, що ти вела радіопрограми, так, хоча знаходилася вдома, да. рок програми, да. ти пишеш книги, ти ставиш вистави, у тебе виставки відбуваються, хто допомагає. наверное в первую очередь мой энтузиазм uh -huh. и мое желание что то делать потому что мотивация энтузиазм это мотор в человеке именно это движет мной uh -huh. ну конечно бывают моменты когда я э, чуть чуть безверие в меня вселяется тогда меня поддерживает кто то со стороны well, Он, это бывает не у всех людей. да совершенно верно вот. и человек сам должен себе давать стараться не сдаться и конечно очень важна поддержка со стороны вот. но я считаю что Любой человек должен mm -hmm. быть всегда открыт для простого своих деяний, потому что это э, разви, развивает сознание, духовность. Это очень важно. Именно поэтому я занимаюсь различными деяниями. Ну, конечно, все они творческие вот, э, от театра и до рок-эфиров. Вот, но все-таки я считаю, что э, они все разные. Mm -hmm. И это позволяет мне тоже быть разной. Ну так, картини побачила, вони такі всі яскраві, гламурні. І навіть не віриться, що ти захоплюєшся рок-музикою, рок-культурою, так і ввела програму для рок-фанатів. Ну, да. по мне не ну так, зараз мені скажеш в розовому платі, вони дуже не дивляться, я думаю. Вот. Я сама на не вірю, але я різна. Я буваю милая, нежна і романтична. А могла кожну куртку, касуху. одеть черную бандану и все такое напутники и так далее. И пойти на рок-концерт. Это тоже часть меня. Это моя многогранность. Так мы повынили бы ты наше життя. Конечно, да. Ну, потому что, во-первых, она дается нам Богом. Во-вторых, потому что вообще само понятие, концепция жизни, угу. это нечто удивительное. То, что рождаемся именно мы, а не кто-то другой, да. Это уже чудо по само по себе. А то, что нас окружает, природа, явление природы и так далее, все это подобно волшебству, которое даже Джоан Роулинг, наверное, не снилась с Гарри Поттером. Угу. Ну, хочу сделать небольшую паузу, так и посмотреть на небольшой сюжет про последнюю твою выставку. І, хоча Маріана вже давно є членом спілки художників України, учасницею всеукраїнських та міжнародних виставок, їй замовляють картини з різних куточків світу, та все ж таки, про яскравий талант дівчини голосно заговорили в засобах масової інформації у 2013 році. В листопаді відбулася велика персональна виставка художниці. В експозиції 62 роботи, виконані фарбами, олівцями та навіть у техніці комп'ютерної графіки. У своїх картинах художниця насамперед демонструє почуття та емоції. Вона відкриває світлі та темні напрямки життя. Ну, всю цю красу створює наша гостя Запорізька художниця Маріана Смобатян. Знаю, що знайома з відомими художниками. А, вы имеете в виду Никоса Софренова? так. Ну, чай я с ним не пила. Угу. Вот, ну да, мне а, довелось с ним поговорить немножечко, даже показать ему свои картины, взять у него автограф, сфотографироваться. Вот. Но это было немножко мимолетно. Честно говоря, хоть на вид он очень скромный человек, и одет очень обычно, угу. но видна в нем нек некая напыщенность. Вот. Ну, И что правда проведу много художника сегодня в нашей студии. <свят> вот да. Надеюсь, меня после этого <свят> никто не выстрелит меня. <свят> вот. Ну, честно говоря, картины мне не сильно понравились. <свят> вот, потому что, ну, скажем так, были там ошибки допущенные. Я не говорю, что я Рембрандт, но я знаю множество других художников, картины которых, когда видишь, дух <свят> захватывает, а тут не захватывал, <свят> к сожалению. Ну, сам факт того, що я з ним, то знайомність тішить мою самолюбю. Так. ну, я знаю, що ти дуже велика мрійниця. І твої мрії, вони всі здійсняються. Так, і от про одну мрію, яку я знаю, що ти дуже хотіла познайомитися з Кипеловим. Так, да, з Валерієм Кипеловим. Вот, і мені це дійсно вдалось. Нам же так подобається музика. Тя. Мені дуже нравится, тому що музика і творчество очень интеллектуальное. Uh -huh. А я люблю высокий интеллект у людей, и у него очень, не просто слова бумбас, а на самом деле высокий, э, литературные слоги, вот, и несут в себе действительно даже позитив, если на это пошло, если вслушаться, вот, и плюс мне нравится его голос, его сила духа. Кроме того, он явно очень интеллигентный, интеллектуальный Et, человек. — И, до речи, он принимает твой портрет, и ты там, разом с да. ним. — Да, да, и с его ребятами из группы. Uh -huh. А вот как только узнала, что Валерий Александрович приезжает из Запорожья, это был для меня шок, я тут же начала писать его портрет. Ну и потом получилось так, что мне помогли прийти за, за кулисы, я познакомилась с его продюсером, который меня и привела, как бы. Угу. Ну и познакомилась с ним самим. Это было фантастично. Ну и до чего концерта ты на рок-концертах еще не была. Вообще ни на каких концертах. Ну, батька их плевалась, ты туда ехала. Да, конечно. Да все волновались, все говорили, mm -hmm. куда ты пойдешь? Тебя там в зашибут. Никто не зашиб. Mm -hmm. Я даже, в принципе, боялась немножко. Но думаю, ради кипелова. Хоть в рай, хоть в ад. <laughs> Вот, И я очень э, рада тому, что я пошла на это, потому что я не побоялась. Mm -hmm. И это было действительно, ну, это была моя победа. Потому что я сама ее добилась. Еще и друзей туда привела. А вот тоже помогаем увидеть Кюперова, но ну, главное, что я этого действительно сама достигла. Можно сказать, без чрева такой, Допомогу, по помощи, так. да. Ты с ним спекуровалася, подаровала портрет. Да, это было замечательно, даже он меня на коляске немножко привез, пока мы фотографировались, теперь друзья прикалываются: о, так эту коляску можно за сколько? тысяч продать! Сам Валерий Кюперов <laughs> за нее держался. Mm -hmm. Ну, он очень скромный человек, вообще не напыщенный. Один, тоже знаменитость. Uh -huh. Мог бы тоже, как э, Сафронов, пальцем верем крутить. Но он очень скромный человек, что делает ему честь. Uh, и после этого концерта ты была был и далее на рок-концертах. Да, до сих пор uh -huh. на рок-концертах. Вот даже познакомилась э, с нашим запорожским вокалистом э, Иваном Бороном. Ворон это его псевдоним. Вот. И у него группа «Империя». Наша запорожская хэви-метал-группа э, поет в стиле группы uh -huh. Арии. Ну, про цей альбом, який ти для нього робила, поговоримо трохи. Зараз знову пропоную подивитися на твої картини, mm -hmm. прокоментувати їх. Mm -hmm. Ми бачимо. Так, ось тут звісно не всі догадуються, що день символізує ангела. Я да, зрозуміла, не що це всі. Тут теж, кстати, відкрили немножко. Ну, це я на Альманську тематику рисувала, для альянського журналу. Тоже армянский говорит. Так. С кого малювала портрет? Просто так. А вот почему-то на эту девочку все говорят, что на меня похоже. Ну, не знаю. Вы на Да. Когда ты тоже мечтала быть рыжей, Угу. Пока не полюбила свой цвет волос. Портреты? Я очень люблю рисовать людей. Потому что они несут в себе эмоции и чувства. Угу. А именно это я больше всего люблю. немножко религии. Так, так Марьяна Смобатян, створит всю эту красоту. А, и ты знаешь, вот хотела еще поговорить про клуб равные возможности. Да, а, я туда хожу, получается, полтора года где-то. Это клуб находится в нашем городе для людей с особыми потребностями, для их родных, близких, uh -huh. и также для волонтеров, которые хотят быть полезными, хотят помогать. Вот сейчас Наш клуб набирает обороты, чуть больше людей о нем узнают, что нас очень радует. Конечно, пока еще нас мало знают, но мы планируем, как сделать, чтобы расширить mm -hmm. информацию про нас. И очень здорово, потому что это помогает людям с особыми потребностями, не люблю слово инвалиды, mm -hmm. а, находить друзей, общаться, потому что, к сожалению, очень многие просто сидят дома. И ещё за воздух застряют в мире интернета. Но ну, я помнятаю випадок, я была у тебе вдома, коли ти спілкувалася з хлопцем, який майже рік не був на он вулиці. Пор. Так? Лише он тому, що зламаний ліфт. Да, у тебе да, недавно звали електрику. Это страшных стараний. Его пять uh -huh. человек сносили с восьмого этажа, а теперь им приходится снова сидеть дома. Это же ж хреново. Это ужасно. Я очень хочу наших волонтёров попросить помочь его вытащить. и привезти хотя бы разочек, пока здесь не подчинят к нам, чтобы он пообщался с живыми людьми, а не просто в интернете. Ведь это очень важно, живое общение. Вы подорожуете, вы спокоитесь, да, да, вы бываете на концертах. абсолютно. Сейчас, сейчас мы планируем, куда нам поехать. Вот На следующей неделе будем ехать в Одессу. Угу. Там очень здорово, замечательно. И стараемся быть действительно очень активными. И, кроме того, помогать городу расцветать для, в плане... Uh, Удобства для людей з особливим потребностями. Так, ну є відео, де ти про про що ти говорила? Про альбом, який ти вирішила так допомогти створити для Запорізького uh, року. Так, рок от подивимося, а, так, ти будеш коментувати, uh -huh. як ти створювала його. От ми бачимо. Так, це вже диск, сам диск, іміна. Ну, вдихнові приходило на процесі роботи, це сама дорожка. Здесь маг, mm -hmm. как бы часть страха. Название альбома, вот, поэтому постаралась внести атмосферу гнетущего, ужаса, <свят> это все в стиле хэви металла. Mm -hmm. Вот, всем нравится моя ворона, а вот, она это принадлежит как бы магу. Mm -hmm. То есть я внесла свою историю в эту обложку, о том, что маг уничтожил целый город, ну и его как бы сообщник это ворон, который тоже у на уме. Дофантазувала, можно Конечно. так сказать. Так, ну, е, остання така фішка, буду так казати, ти почала ще створювати і свої власні фільми. Да. Ну, давай подивимося фрагмент одного фільму. Привіт! мене звуть Маріана. Ви куди нібудь задумувалися о том, що ваша жизнь пуста. Ну, может быть, лично вы и не задумывались, но наверняка в вашем окружении есть такие люди, думающие так о себе. Кто-то из таких людей просто грустит в углу своей комнаты, а кто-то в стиле понапивается. У каждого есть не своя причина для этого. У кого-то это отсутствие нового айфона, кому-то не нравится его работа, а кто-то боится быть отвергнутым и как следствие одиночества. Но знаете что, я не могу ходить с детства, но несмотря на это, я в стараюсь радоваться большим и маленьким радостям жизни. Нужно сейчас радоваться, радить жизнь. Конечно, да. Действительно, радость можно найти где угодно. Я не говорю о счастье, счастье тоже будет философское, а радость нужно творить самому. Для інших, для себе і находить во в Ну цей фільм можна побачити в інтернеті. Да, так, звісно, я побачив перший випуск, дати я второй, третий, третій, заканчиваю второй випуск. Ну і ще є один фільм, де ти з'являєшся з Янголом, як ти кажеш, зі своєю подружкою, да. Дариною. Зараз побачимо цей фрагмент, але для чого ви створювали цей фільм, який ми зараз будемо дивитися? Угу. Ми дуже не хочемо війни, не хочемо жертв, не хочемо смертей. Ми хочемо просто жити, любити свою страну, любя людей, uh -huh. своїх сусідів теж і так далі. Сусідів я имею в виду інші страни. Ми просто хотим мира і все. Давай подивимося фрагмент. Привіт! Мене звуть Дар'я. Я звичайна дівчина з прекрасного козацького краю. Я працюю перекладачем. Это освежительный час за кухней людей в английски и немецкому языку. А я украинка с сердцем, да, даже кинчиками своих косичок Привет, меня зовут Мариана. Я родилась в Армении, но с пяти лет живу в Украине, в любимом любимом городе Запорожье. Я художник, а также волонтер различных благотворительных проектов. Во мне течет кровь двух культур, и я горжусь обеими. Так, да, я армянка, але і українка теж. Я люблю Україну. І мені не тільки не байдуже, але й страшно. Я боюсь за кожного чоловіка, жінку та дитину, котрі живуть навколо мене і котрим загрожує небезпека війни. Молодці, приклад мужності. Да, надіємося так, що ти дасть. Так, ми теж в це віримо. І я казав, що ти велика мрійниця, і всі твої мрії здійсняються. І у нас теж дуже казкова студія, і всі мрії в нашій студії здійсняються. У нас дуже багато стрічок на дереві. І ось Біленька стрічка, ми її обов'язково пов'яжемо так після завершення програми. Угу. Про що мрієш зараз? Сейчас я очень хотела бы побывать где-нибудь. Очень хотелось бы посетить Сондом, Париж. І побувати в Ірваді. Я очень хотіла би ришить пристори всі попутішествувати. Mm -hmm. Надіюсь, мене це вийде. Може бути при помочі магії ваші студії. Звичайно, все вийде. І ми дуже хочемо, щоб всі твої мрії здійснялися. І дуже хочемо побажати твоїй родині мира, злагоди і здоров'я. Хай все буде гаразд. Ну, прощаємося з вами, наші шановні. А сьогодні в студії ми спілкувалися з запорізькою художницею Маріаною Смомбатян.